Вчера записывал видео, скрип, возможно, муфты или тормозов на холодную. Есть вероятность, что скрипят тормоза. И скрипят не потому, что АСЦ при пробуксовке, курсовая устойчивость, пытается стабилизировать машину и подтормаживает. Сейчас пробуем поехать с выключенной АСЦ. Нажимаем кнопку. Все, курсовая устойчивость выключилась. Включаем D, режим трансмиссии авто. Начинаем ехать. Звук по-прежнему остался при подгазовке, несмотря на выключенный АСЦ. Сейчас, получается, тормозить машину тормозами не может она сама себя, потому что выключена курсовая стабилизация. Значит, все-таки это гудит муфта. Давайте сейчас еще раз в повороте попробуем нажать маленько на газ. Сейчас не получилось. Перестало гудеть. Сейчас подгудело маленько. Значит, все-таки имеет значение скорость. Когда совсем медленно едем и нажимаем на газ, она гудит. А когда чуть быстрее едем и на газ нажимаем, что колеса пробуксуют, они гудят. Смотрите, остановились, нажимаем на газ. Практически не гудел. Вообще маленький такой гудочек. Колеса были практически прямо. Сейчас попробуем на повороте газануть. Езжай проспект.